все мои деньги, блядь. Что, блядь? Вы как, документы лучше физические или лучше прислать этот самый? Какие? Ну, там, например, относительно. Охренеть показывает. Ну, вот внутри, потому что у меня есть. Он дал сюда? Ну, да, посмотреть, да, блин. У ну, него тут все, после да, в общем, здесь все, весь проект вот его вот, распечатаны. Давай. Типа все, что есть. Он, и ВЛК, у него было, как бы он переживает за свою историю. Короче, его надо полностью списать, правильно понимаю? Либо же получить инвалидность. Ты же у него пришел три месяца после этого. Да, ну так инвалидность то Я бы на его месте сделала инвалидность. Э, с инвалидностью, понял, он э, сам принимать решение, служить ему или служить. Ни одна висковая частина не возьмет э, солдата с инвалидностью. Понял? Это только по его желанию. И ТЦК тоже. Их берут, их рекомендуют. А, короче, они работают в ТЦК. Как? они какой-то, они находятся в ТЦК. А в ТЦК, они получают счастье. Понял? Ну, э -э -э, еще такой вопрос. Э... дай мне денег лучше, я, блядь, не 120 гривен в кармане. Давай ее, гроши, там да мне, да. я знаю. <говорит> У него сейчас есть десятка. Да. Mm. Десять тысяч. Да. Yes. У него есть машина. Он собирается ее продавать, чтобы мы прощаться вопрос, и он переживает по этой всей теме и Но спрашивает... Что он нужен будет мне, понятно? А? Нет, ну не это, да, это понятно, физическая позиция это понятно. Но он спрашивает, можно возможно ли какая-то скидка с ней на фотки сделать? Нет, ты Я с этого вообще ничего, сейчас это человек. А чего? Ну потому что это же такое попросили. Вообще на стоит на А я ему там говорю, что я там через Киев звоню, э, узнаю, интересуюсь. Э, это, за него. это будет ему делать на западной. На западной будет делать? Mm. Да. И правильно. его присутствие надо. Удобно если он тебе так или Или лучше я? я вот это не знаю, не хочу, нахер ему не надо. Ну ты проблем, я подберу деньги, я подъеду, увидимся. Ну что он мне нужен? тут кто он такой, ты ему доверяешь, а я нет. Ну, ну без проблем, я тебе поинтересовался как лучше. Что это тебе денег надо просто? Я по с месяца. Я тебе, а? я тебе за, за месяца закрыл. А так. что он мне дал? Короче, вот три месяца, да? да. Думаю, И, ну, потом да. там еще надо было направление отдать. Видишь, ну, он пришел, взял направление, понял? Да, mm -hmm. там, на ВЛК. Он это сможет сделать, это без проблем делать. Mm -hmm. Нет, я тут сейчас все передам. Он возьмет направление, я скажу, на ну, какой госпиталь. Понял? А в госпитале этот человек будет заниматься с ним. А когда он тебе нужен физически, человек?